Спасибо, уважаемый модератор, за предоставленное слово. Я Следин Шарзамонов, правозащитник, представляющий памирское меньшинство в Таджикистане. К сожалению, тысячи политзаключенных Таджикистана, Кыргызстана, Казахстана, Узбекистана и Беларуси остаются в местах лишения свободы из-за лишения их права на справедливое судебное разбирательство. Недавно я посмотрел интервью Лилии Чанишева после ее освобождения по обмену из российской тюрьмы. Невозможно было смотреть это интервью без слез, ведь похожий судебный произвол применяется и в Таджикистане. Одним из примеров такого произвола это суд над Фатхоним Мамачоевой, журналисткой и правозащитницей, единственная вина которой является ее профессиональная деятельность в защите прав этнического меньшинства памирцев. Ульфатхоним Мамачоева очень близкий человек моей семьи. Я знаю ее с детства. Поверьте мне, вынесенный приговор в 22 года за 15 минут судебного процесса как минимум бесчеловечен, а как максимум преступление против человечности и нарушает всеобщую декларацию прав человека. Вдумайтесь на секунду, 22 года лишения свободы. Это пожизненный приговор для 67-летнего человека. Да, для таджикских политзаключенных на российском примере скорее невозможно будет найти равноценный обмен в человеческом измерении. Но в денежном эквиваленте вполне возможно найти рычаги воздействия на режим. Другим примером является похищение из России молодого спортсмена Чоршанбе Чоршанбиева, задержанного в 2021 году в России спецслужбами России и Таджикистана. Суд над этим человеком тоже прошел в строго закрытом режиме после многочисленных пыток, которые продолжаются по сей день. Примером самого свежего нарушения прав на справедливое судебное разбирательство является арест Шокирджона Акимова, первым заместителем председателя Социал-демократической партии Таджикистана и известный юрист, по-прежнему находится в изоляторе временного содержания в Душанбе. Рекомендации для государства членов ОБСЕ: поддержать и требовать проведения независимых международных расследований по заявлению о нарушениях прав человека в ГБАУ, включить действия сил безопасности, обеспечить ответственности и справедливости для жертв, добиться постоянного мониторинга со стороны Международного комитета Красного Креста мест лишения свободы в Таджикистане. Спасибо вам большое за предоставленное слово. У меня все.